Когда никто не раздражается, то это никому не интересно. У меня было так. Я жил с человеком, который все время цокал там и плямкал. После этого все время говорил: хватит цокать, хватит плямкать, хватит. Потом махнул рукой. После этого решил для себя, что мне больше это не беспокоит. После этого перестал обращать внимание. К моему удивлению, он перестал и цокать, и плямкать. Но почему? Потому что у нас есть такое правило: если один человек, пустой стакан, раздражается на то, что другой полный что-то делает, то полный будет все время выливать в пустой. Правильно? Тогда самый простой способ, что научиться делать? Не обращать внимания, понимаете? Не обращать внимания, измениться прежде всего самому. Я вообще хочу сказать, что позиция человека-судьи, она очень опрометчива. Если вы живете с позиции судьи, вы не будете никогда счастливыми людьми. Судья – это тот, кто все время кого-то комментирует и критикует. И это неправильно, это плохо, это нехорошо. И вот эти такие, и муж не такой, и дети не такие. Никто с судьей жить не хочет. Получается, если ты судья, то весь мир вокруг тебя подсудимый. А если ты судья, а мир подсудимый, то ты в конце концов будешь за решеткой. Почему? Тебя нужно куда-то отделить. И вот так люди попадают в свой персональный, персонифицированный, аморфный, ничего не происходящий мир, в котором ничего совершенно не происходит. Но начните радоваться. Как выбирать вообще? Вот женщина обратилась ко мне, говорит: Андрей Андреевич, как мне выбрать? Я живу в квартире, наша квартира большая, живу с ребенком в этой квартире, но живу с мужем, мы с ним встречаемся иногда, между нами интимных отношений нет, и между нами постоянно какие-то там стрессовые ситуации происходят. Андрей Андреевич, что мне делать? Я не могу себе позволить съехать от этого человека и полноценно жить. В этом слове всем, в этом предложении слово «полноценно» больше всего не подходит. Почему? Но она живет уже неполноценно. Она встречается, ругается, у них постоянно конфликт, он постоянно выпивает. И ее идея о том, что ей необходимо съехать от этого мужа и жить полноценно, она хорошо. Почему? Если есть выбор выбирать страдания физические, если есть выбор выбирать страдания сердечные, выбирайте в сторону физических. То есть неполноценно живи, в конуре у собаки живи, рядом с будкой живи, как угодно живи, но чтобы в сердце было тепло. Нужно выбирать там, где в сердце тепло. Если хоть чуть-чуть теплится еще что-то, если хоть чуть-чуть тепло, то нужно это спасать и нужно это сохранять. Я все время говорю всем женщинам, они приходят ко мне, одни и те же вопросы, обычно они звучат так: Андрей Андреевич, мне жить с мужем или уходить? Я обычно говорю: сколько детей? 2. Есть совместное имущество? Есть. А как вы давно жили с ним? Там 8 лет прожили. Ну, что тебе надо еще? Ну и живи с ним. Мне надоело. Ну почему ж надоело? 8 лет не надоело, это надоело. И после этого: а что же делать, Андрей Андреевич? Вот это уже твое дело. Какое? Созидай, хвали этого человека. И это сделал, молодец. И какой-то: полежи, мой зайчик, и молодец, и вот это сделал. После этого он же уйдет так к другой женщине. Нет. Если вы будете хвалить, не уйдет. Почему? Уши – это эрогенная зона мужчин. Все, хвалите мужчин, это их эрогенная зона. Хвалите мужчин, все остальное возбуждается. Почему у мужчин ничего не возбуждается? Эрогенные зоны не задействованы на протяжении дня, возбуждения не происходит. Все, днем не хвалите, ночью эрогенные зоны не работают, конец. После этого, если ругаете, конец эрогенным зонам вообще, они отключаются вместе со всем остальным. После жестоко, зато честно. Когда делали исследования и писали о том, что женщины, их эрогенные зоны уши, чепуха это мужские эрогенные зоны уши. Причем их облизывать точно не нужно, знаете, чтобы язык не поцарапать. Вам можно просто этому мужчине говорить хвалу какую. Помните, что жизнь наша устроена по принципу выращивания или взращивания добродетели, получения радости, обретения счастья путем увеличивания своей внутренней добродетели. А добродетель – это не пустое слово, это значит быть добрым. Это быть добрым. Вы к ребенку своему добры. Добры, будьте ко всему добры, будьте к злу добры, будьте к неуспехам добры, будьте к себе добры, становитесь людьми высокодуховными. Тогда этот мир изменится в сторону добра. Вы представляете?
У меня была такая история, женщина обратилась и говорит: Андрей Андреевич, сейчас живу в городе, не могу найти работу, ничего в жизни не получается, пробую там в интернете как-то, но становится еще хуже, все, я должна уже буду уехать сейчас к маме, что мне делать? Тогда я ей сказал следующие слова: если вы хотите быстро найти реализацию свою, если вы хотите найти возможности яркие, то тогда начните ходить по улице и радоваться. Она говорит: чем радоваться? Все плохо. Меня же, вы что, не услышали? Меня выгоняют. Я говорю: путь единственный. Другого пути не может быть. Это единственный путь. Вы представляете? Если нет добра, переходишь к пути страдания. Помните, действие равняется противодействию. Или ты с радостью живешь, или ты живешь безрадостно. Если безрадостно, то бедно. Вот и все.